принятие банком вашей доверенности, изданной за границей, вот один из самых сложных элементов, потому что не все знают о том, что Ощадбанк, Приватбанк имеют определенные свои внутренние требования и формулировки. Поэтому, если вам нужно подготовить доверенность, например, для открытия счета в банковском учреждении в Украине, в том числе в Ощадбанке, Приватбанке, закрытие счета, Добавление к вашему счету финансового номера, то есть номера телефона мобильного оператора, который, через которого идет ваша идентификация в банковском учреждении. Или добавить другие полномочия, например, регулярно переводить денежные средства, например, вашей маме с вашего счета, который открыт на территории Украины. То есть, если вам волнует вопрос распоряжения вашими счетами, которые открыты в банках Украины, то да, находясь за рубежом, такую доверенность можно подготовить. Но важнейший момент, особенно когда мы говорим о государственных украинских банках, как Ощадбанк, Приватбанк, в обязательном порядке нужно учесть те формулировки, те требования, которые есть у банковских учреждений Украины.